А знали ли вы, что если сказать парню, что ты занимаешься астрологией, или просто интересуешься астрологией, вот этим всем эзотерическими энергиями и всем таким, а еще если ты ходишь на йогу, то все, тебя сразу удалят из пар на Тиндере. Не на Тиндере, а на Твинде, что ли, называется. Еще и вот так знакомство то же самое. Я регулярно сталкиваюсь с такой ситуацией, что меня просто удаляют, когда узнают, что я астролог. Меня это бесит. Неужели сложно принять этот факт? Просто, что человек интересуется астрологией, ему интересно это. Я же не заставляю тоже интересоваться этим. Очень странно. Не знаю даже, как к этому относиться, просто я пока не знаю, даже не принять.